Добрим людям, добрий день. Дивіться, Зараз ми обробляємо дерева від хвороб, від шкідників, від всякої нечисті. Ми розводимо мідний купорос і розводимо в пропорції на 10-10 на літрів. 500 грамів можна, можна 300, в залежності від захворювання рослин. Вот. Зараз я на 8 літрів розвожу 300 грамів. медного купоросу и 300 грамм сочевыны Разводим только в отдельных емкостях и только в горячей воде. Вот, то есть здесь, а потом мы уже в баку смешиваем. Первый, давайте, в основном те самые идут опрыскиватели с коротким опрыскивателем. А у нас в Харькове хлопцы роблят с обычных вудок. Вот, давится. А на 3... Не буду брехать. 3,20, 3,50. То есть оно вот так вот на должном продолживающем. Вот, аккумуляторный. Ну, это уже у кого какой есть у меня аккумуляторный. Вот Тему, это венгерский. Тему уже. Ой-ой-ой. Рочки. Рочки 20. Вот, то есть здесь оно. Вот. И и вот дивиться, что тогда я не снимал уже в ночи было, я с фонариком до, до стриг. Это вот что я сделал из черешни, бачно ну, за два рочки я ее уже как понизил. Вот, это игрушка моя. Вот. А вот это та игрушка, которую я показывал, на ней показывал, где волчки, где такие, эти самые. вот тут тоже он там вдали черешня. Вот. Вот это вот черешня. Сейчас я подойду. Вот, сейчас я их буду поливать. Не прыскать, а поливать. Вот. И хотя бы два часика, чтобы не было э, дождю. Вот. Вот, да вы, что я сделал. И понизил. Все. Оно выше не повинно быть. Вот та грушка, на которой я показывал, где какие срезаты. Вот черешня. Все. Выше она не повинно быть. Вот. Здесь вот давайте, Это сливка. Вот, тоже я ее вот так вот понизил. Она больше... Ой, ой, вы я... Вот, вот здесь были хащи вообще дурдом веселка. Вот, давайте, что я с ними сделал. Вот, зараз я это был поливать, не опрыскивать, а поливать совсем-совсем сильно так, чтобы оно было, чтобы выжило. И важно в прикорневом стволу. Вот важно, чтобы так вот газон не подходил, а чтобы был бы хотя бы метр, метр именно вот такой вот слой, чтобы можно было туда и мульчировать, и доброго вносить. Иначе перша возьмет трава. У нее корешки ближе до 20 сантиметров, в зависимости от сорта. А так вот, когда вы удобрите, этим карбофосом, прочим, то здесь оно вот такие пироги.